Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Кыргызский писатель, дипломат и государственный деятель Чингиза Айтматова почтили память на мероприятии, проведенном в Баку, столице Азербайджана, в честь 95-летия со дня его рождения. Мероприятие, организованное парламентской ассамблеей Турецкое государство Тюркпа, приняли участие генеральный секретарь Мехмет Сурая Эр, президент Фонда турецкой культуры и наследия Актаты Раимкулова, Совет тюркских государств, член Совета Аксакалов Азербайджана Гасан Гасанов, президент Национального академии наук Азербайджана Иса Габибейли, президент Союза писателей Азербайджана Анар Рызаев, послы Кыргызстана и Казахстана в Баку, а также академики и писатели из стран-членов Тюркпа. В своем выступлении генеральный секретарь Тюркпа Сурая Ир отметил, что Айтматов своим пером и гением покорил сердце миллионов читателей во всем мире. Эр заявил, что произведения Айтматова переведены на 170 языков и почти все его произведения адаптированы для большого экрана. Подчеркнув, что Айтматов является одним из самых читаемых писателей в мире, Эр сказал, Айтматов явление, не знающее границ. По его словам, он сын тюркского народа. Айтматов – яркий пример неисчерпаемого культурного и творческого потенциала тюркского народа. Эр заявил, что Айтматов вошел в историю как писатель и дипломат, представивший тюркский мир, и сказал, священный долг каждого поколения в тюркском мире сохранить наши ценности, подобные Айтматову, и передать их следующим поколениям. В период, когда культурная дипломатия играет важную роль, наше государство придает большое значение повышению признания тюркского мира и предоставлению турецкой культуры миру. Объяснение таких наших ценностей является вкладом тюркского мира следующим поколениям. Чингиз Айтматов будет жить, пока его произведения будут читать, и пока он жив, он будет источником гордости тюркского мира, как яркий факел турецкого литературного наследия. Выступающий на мероприятии, модератором которого выступил азербайджанский депутат Хикмет Мамедов, поделились своими воспоминаниями с Айтматовым. Кроме того, была организована выставка фотографий, отражающих отрывки из жизни Айтматова. В 1981 году в Москве, в колонном зале Дома Союза, Азербайджан проводил 840-летний юбилей Низами Гянджеви. Там было очень много приглашенных. И я был в качестве организатора, работал тогда заместителем Алиева Гайдара Алиевича. И неожиданно ко мне подошли работники, что пришел Чингиз Айтматов. А я понял, что мы его не приглашали. Я быстро его нашел, подошел и извинился перед ним. Я говорю, извините, Чингизака, что мы вам приглашение не послали. Это очень хорошо, что мне не послали приглашение, потому что вы убедитесь, что я пришел искренне, с чувством долга и перед азербайджанским народом, и перед Низами Гянджеви. Он не только присутствовал, но он выступил с прекрасной речью. Речь была очень короткая, но очень насыщенная была. Пользуясь случаем, передаю привет и наилучшие пожелания кыргызскому народу. И хочу, чтобы в Кыргызстане было бы и с точки зрения сугубо тюркского самосознания, верны заветам Чингиза Айтматова, и с точки зрения задач современных, чтобы Кыргызстан развивался успешно. Men Ahmadjon Melibayev Toshkentda chiqadigan Jahon adabiyoti jurnalining bosh muharriri, O'zbekiston Milliy universitetida tashkil etilgan Aytmatov muzeyining direktoriman. Undan keyin men jurnalist faoliyatimni boshlamasdan oldin studentligimda birinchi ishim Chingiz Aytmatov jurnalist degan diplom ishi yozganman. Shundan beri men Chingiz Aytmatov ijodi bilan shug'ullanaman. Kitoblar yozaman, maqolalar yozaman, uning publisistik maqolalarini tarjima qilaman. Yaxshi, siz bu aytdiklaringizni Orusça aytsanız, polno bizden televizyon var mı da diyorsunuz?
Великие люди везде, они не принадлежат, великие люди не принадлежат одной нации или одной стране. Вот по примеру Чингиза Айтматова, если мы поедем в Киргизию, конечно, он киргиз. Если проедете в Узбекистан, мы считаем, что это великим нашим другом, он очень популярен. В Европе, особенно в Германии, они считают, что он их сын даже. А вот татары здесь присутствуют, они считают по линии матери, он татарин. Это великая заслуга, не каждому дается. Поэтому здесь смысл в том, что Айтматов по-другому подошел к своей жизненной карьере, творческой карьере. Он поднимает вопросы общечеловеческого характера. Даже любой читатель любой стране, читая его книги, считает, что он именно их проблемы поднимал. Значит, его наследие в чем состоит? Великие люди, конечно, оставляют своеобразное, наследие. Айтматовское наследие состоит в том, что он давным-давно предупреждал об опасностях, которые идут к человечеству. Сохранение жизни на земле, сохранение человека в качестве человека. Потому что даже вот в Европе на Давосе говорят, человек теперь теряет свое человеческое лицо, идут друг другу воевать, овладевают чужой территорией, какое-то другое мышление получился. Вот Айтматов, когда он писал, когда падают горы, он имел в виду не только горы, если мы так будем жить, мы сами тоже упадем. Духовно, человечески упадем, теряем человеческое лицо. Поэтому, читая сейчас новые переводы в Узбекистане, мы даем уроки своей молодежи, читателям, что это не только для узбеков он писал, всему человечеству. Поэтому везде его уважают, переиздают. Постоянно, каждый день новые издания у нас в Киргизии, Таджикистане, Туркмении и в Азербайджане сейчас сегодня показали новые издания, хорошие. Это пример того, народ достойных людей никогда не забывает. Значит, я, находясь первый раз в Азербайджане, и чувствуя сегодняшний энтузиазм, сегодняшнюю победу за суверенность, я горжусь, что вот в тюркском мире вот такие народы есть. Теперь такая эра, золотая эра истории азербайджанского народа. Всем я желаю в новом году еще больших успехов теперь и в экономике, друг друга, познание друг друга, уважение друг друга. И в тюркском мире должен звучать гордый азербайджанский голос. Мен адави псевдонимім Баяс Турал, жазуучу жана окумуштуу адаммын. Бүгүн ошо Бакуда, Азербайжан бир туугандарыбыздын борбору Баку шаарында Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган эл аралык бир илимий конференция өтүп атат. Ошо катышканы Кыргызстандан ушу Эсенбай Нурушев болуп 2 адам келгенбиз. Анан эми мен биринчиден бул ушу жаңы жыл алдында бир ушундай бир улуу иш-чараны өткөрүп аткан Азербайжан бир туугандарыбызга, буга чейин түрк туугандарыбыздын жеринде өткөн, жалпы ушул бир түрк элинин бир улуу уулу катарында ушул бир ызат суй, урмат катары ошонун ысмын көтөрүп, анын чыгармаларын дүйнөгө жайылтып аткан ушу боордош туугандарыбыз катары Азербайжан элине, жалпы өкмөткө, мамлекетке жана ушул Түрк парламенттер ассамблеясына өтө чоң ыраазычылык билдирем Кыргыз элинин атынан. Биз бул нерселерди, иш-чараларды биз көп уюштурушубуз керек. Себеби бүгүнкү күнү глобалдашуу маселеси келген учурларда ошо биздин Чыңгыз Айтматовдун дагы бир жакшы мурас сөзү бар болчу. Ал айткан, бизде түрк элдерин бириктирүү үчүн bir жаңы модельди ойлоп табуунун кереги жок. Бизде мына Евросоюздун модели турат. Дал ушуну алып биз түрк элдери биригишибиз керек. Келечекте биз түрк мамлекеттерин биримдигин түзүп, дүйнөгө өзүбүздүн жалпы түрк маданиятты көтөрүшүбүз керек деген. Мына ушул мурасты аткарууда
Türk Parlamenter Asambleyası, Türksoy uyumu, jana Türk madaniyatı tüzülgen eken, şu yerde jetekçilermenin tanışıp, men abdan çoğun kuvanışlı olup atam. Biz uşul uyumlarda güçlöntüp, uşul bir madaniyatka kayradan, biz tüyünde Baroz Altay Üyübilesi'ne çıkan ellerimiz. Oşa Altay Üyübilesi'ne çıkan eller kayradan birigip, bir ulu madaniyatı kurup biz bir güçlü gelecekte birlikte ıntımakta bir ulu elge aylanışımız gerek. Biz birikmey turup bir ulu madaniyatı sivilizasyonu tüzelbayız. Biz ulu sivilizasyonu tüzöğüstecek. Avrupa'nın dengelerindeki sivilizasyon tüzöğüstecek. Biz oşonda birimdik gerek. Şunun için men oşol iş çaralarda uyuşturup atkan jana şu Azerbaycan yerine çakırgan Türk Parlamenter Asambleyasına daha bir jolu çoğun rahatsızlık bildirem. Jana hazır abdan konferensiya jakşı ötüp atat. Bundan men bir nerseni bilgilep geçsem, oşul Çıngiz ağabız menen birge jürgen, birge turgan iki bir ulu insan katışıp atat. Бұл ұшы Азер елінің ұлы жазуучысы Анар біздің ағабыз арабызда отырады. Ал ұшы Чыңгыз Айтматов менен қандай жүргені жөнінде өзінің ескерулерін айтты. Ondan başta қазақтың ұлы ақын Мұхтар Шаханов отырады. Мына ушулар Айтматов менен бірге жүрген адамдар. Biz mına жаш ақын жазуучылар көріп қалдық. Biz бирок мындай болып жанында жүрүп, biz мындай сүйлөшүп, көп нерселерди сыралышкан эмеспиз. Мына ушул адамдардын сүйлөп атканы биз үчүн чоң эстелик. Жана биз абдан ушулар келип катышып атканда чоң ыраазычылык билдиребиз. Жана Азербайжан өкмөтүнө абдан чоң рахмат. Бұл орыс арқылы бізге кірген жаңы жыл майрамы бүт дүйнөдө майрамдалат. Ал эми бизде түрк элдери, Иран, байыркы Туран элдери бул Ноурус майрамы биз жаңы жыл деп эсептегенбиз. Эми бул жыл алмашат. Şu жаңы жыл алдында мен жалпы ошо түрк элдерине бардык дүйнөдөгү элдерге, анын ичинде жалпы түрк элдерине ынтымак, биримдик, анан бир улуу цивилизацияны түзүүгө бет алган жолго түшүшүн каалайт элем. Дорогие друзья, я сейчас нахожусь в столице Узбекистана, в городе Ташкенте. Я от всего сердца хочу поздравить азербайджанцев мира с Днем солидарности азербайджанцев мира, который будет накануне Нового года. Заодно поздравьте с наступающим Новым годом. Я желаю вам крепкого здоровья, благополучия, чтобы азербайджанцы всего мира сплотились и были солидарны. Всем здоровья. Я всех поздравляю с победой, с возвращением Карабаха. И также, чтобы этот Новый год предстоящий принес очень много удачи, счастья, любви, благополучия. Я вам передаю привет из города Ташкента, из столицы Узбекистана. И хочу, чтобы вы все были счастливы. Еще раз с праздником, с Днем солидарности азербайджанцев мира и с наступающим Новым годом.
Число кандидатов на внеочередных президентских выборах, которые состоятся в Азербайджане 7 февраля, достигло 4. Свою кандидатуру для участия во внеочередных президентских выборах выдвинул председатель партии «Великий Азербайджан» Эльшад Мусаев. Отметим, что 15 декабря на расширенном заседании правления партии «Ени Азербайджан» было принято решение о выдвижении кандидатуры Ильхама Алиева на выборы президента. Также решением Верховного собрания партии Великого Созидания на пост президента был выдвинут председатель партии депутат Фазиль Мустафа. Председатель правления Центра социальных исследований депутат Захид Орудж также выдвинул свою кандидатуру по собственной инициативе. Отметим, что 17 декабря документы Ильхама Алиева и Захида Оруджа о выдвижении кандидатуры на пост президента были представлены в Центральную избирательную комиссию. Не только внешность рисует образ человека, но и его голос. Наша жизнь во многом зависит от голоса. Он является инструментом самовыражения, залогом успешной коммуникации и показателем личностного роста. Осман Татамиров – замечательный бархатный баритон, ведущий солист Государственного академического театра оперы и балета имени Абая, имеет огромный репертуар песен на русском, казахском, английском и итальянском языках. Ничто не предвещало моей творческой вообще судьбы. Родился я в обычной семье в городе Чимкент, на тот момент, сейчас он называется Шымкент. В городе Чимкент родился в многодетной семье, у нас было 5 сыновей в семье. Учился в обычной советской школе, школа номер 40 имени героев Краснодона. Вот так вот. И потом где-то в классе 9 меня, как и многих, наверное, юношей в то время, в таком возрасте, как бы потянуло на гитару, петь песни под гитару. Вот во дворе мы уже собирались, юноши, девушки присутствовали, девочки, одноклассницы, может быть. И мы все, причем не я один, мы как будто все ребята, многие одноклассники начали пробовать на гитаре петь. Ну и у меня как-то это дело пошло дальше. Начало проявляться. Ну вот никто как бы меня и не замечал. Я вот учился в школе, а потом и вот такой, можно так сказать, в школе уже мы начали на концертах с друзьями выступать, просто под гитару петь. Абсолютно никаких у меня там сверхъестественных музыкальных способностей я еще, может быть, не проявлял. Вот так вот. Но потом в дальнейшем уже были какие-то концерты, я выступал, потом уже сам один выступал, то есть сначала с друзьями, потом один выступал, потом после школы вот, был даже какой-то, я помню, я учился 1 год в профтехшколе, и там был конкурс областной, и я 3-е место. Творчество. Конкурс творчества. Это профтехшкола была, там не связанная с музыкой. Там я учился на художника-реставратора памятников деревянного зодчества уже после 11 классов. 1 год так получилось, учился я. И вот там под гитару пел песню уже в большом зале. И мне 3-е место дали. И какую же песню пели? Как назывался? Даже честно не вспомню даже, какую песню. И слова даже не вспомню. Это было очень давно. Это было где-то в 2000 примерно году. Вот так. А потом уже после ребята многие начали советовать. Давай поступай в музыкальный колледж. Так-то, потому что, ну да, ребята уже подружился с ребятами уже с музыкантами, которые сами учились на тот момент в колледже музыкальном, и они мне все уже многие посоветовали: давай, у тебя что-то есть, может получится. Ну и вот и пошел, поступил в колледж музыкальный, отучился в колледже по специальности оперное пение. Потом после колледжа приехал в Алмату. Поступил также дальше, 5 лет отучился по специальности оперное пение в консерватории.
И когда вы вышли на большую сцену, с какими песнями? Ну вот первый раз, вот опять же говорю же, вот первый раз, вот именно вот если просто, как называть, сцену большую, то это вот был конкурс, наверное, где я 3-е место взял. А вообще вот именно вот уже, как говорится, именно по специальности вышел на большую сцену, это, наверное, будучи студентом 1-го курса в колледже, это был 2001 год. Да, 2001 год. Я был студентом 1-го курса в колледже. Мы ставили, у нас при музыкальном колледже был студенческий театр оперетты. И мы вот силами вокального отделения, хоровое отделение, оркестр колледжа, мы ставили постановку, музыкальную комедию Узейра Гаджибекова «Аршын Маалан». Вот так вот. И мне очень повезло, я считаю, что это такое, как сказать, провидение судьбы, наверное, что именно мне вот так повезло, и меня сразу, вот я только студент, 1-й курс пришел, зеленый, а меня уже взяли вот в постановку, и я играл Султанбека. Аскер, там уже матерые ребята, сильные играли. А партия Султанбека, который отец Гульчохры, вот, доверили мне. Она такая комедийная была, такая комическая роль была, у меня получалось. И мне доверили эту роль. И я вот, для уровня студенческого театра оперетты мы даже очень с большим, огромным успехом ездили по многим районам Чимкентской области с этим спектаклем. «Аршын Маалан» — это замечательная вообще музыка, красивейшая, великого композитора Узейра Гаджибекова. Вот. И вот это, наверное, вот первый был мой выход на большую сцену. А скажите, это так получилось, петь, я поняла, да? Или это ваше призвание было? Или все-таки у вас призвание что было? Нет, у меня я был обычным школьником в школе. Ничем... Хотели быть космонавтом, как многие мальчики тем были. Вот. Не могу я вам сказать, кем я хотел быть. Ни о чем таком не мечтал. Просто был обычным ребенком. Играл в футбол также со всеми во дворе. Увлекались мы, там, я не знаю, какие-то у нас увлечения были, наверное. Мы шахматы с ребятами играли. Увлекались, наверное, фантастикой научной. Вот так вот. А потом вот как бы вырвалось это наружу, можно так сказать. В каких еще больших сценах, где вы пели? Ну, потом уже, конечно, со временем вообще выступления по ходу учебы в колледже и потом затем в консерватории. И вот в колледже, например, у нас и продолжались другие постановки хорошие, большие. И также мы выступали в разных концертах и в конкурсах участвовал я. Потом, закончив консерваторию, я сразу после консерватории пошел в театр оперный «Гатоп имени Абая», Алматинский театр оперный. Меня приняли в стажерскую группу, и уже там непосредственно по специальности, как профессиональный исполнитель, я стал уже работать в театре. Первый мой спектакль был Гаэтана Доницетти «Любовный напиток». Я там исполнил партию Белькоры. Вот так. Ну и вот так потом уже были постановки разные, поездки, гастроли и во многих странах. И были выступления и в Берлине, и в Вене. Берлин, Германия, Вена, вот Австрия, Париж, Франция, Рим, Италия, Греция, Дубай, Москва, Минск, Белоруссия, Китай, у нас было турне по Китаю. В общем, выступали перед многими народами. Помимо оперных и классических произведений, также исполняет песни из репертуара Антонова, Хиль и Магомаева. Перед многими людьми. Что у вас было в репертуаре? Что именно в репертуаре, ну, на концерты мы исполняли такие, как говорится, популярные классические арии, будь то куплеты Эскамилио, ария Фигаро Россини, куплеты Эскамилио Бизе из оперы «Кармен». Вот казахские народные песни пели. Вот.
А непосредственно уже работая в театре, у меня уже был потихоньку набирал я репертуар классического оперного певца. Это и вот первый спектакль мой «Белькоре» Доницетти. Потом и вот пел я и Штрауса «Летучая мышь», партию Орловского исполнял, и Фалька исполнял, там, например, Вагнер, Вольфрам, Верди, несколько опер исполнял, будь то в «Риголетто» участвовал, пел Рената в «Бал-маскараде». Ну, в общем, много классических таких вот популярных опер. Да, и до сих пор продолжаю, работаю над репертуаром потихонечку. Вот недавно у нас была премьера. Осман, я вас перерву, пожалуйста, чтобы зрителям не было скучно. Я думаю, что вы попробуйте немножко для наших зрителей, чтобы они послушали ваш голос. Такая старинная итальянская есть ария, барочная, называется «Come raggio di sol». Come raggio di sol mite sereno, come raggio di sol mite sereno, sopra placidi flutti si riposa, mentre del mare nel profondo seno sta la tempesta a sposa. Вот такой маленький фрагментик. Вот. Ну и помимо оперы я очень сильно люблю популярные ретро-песни, которые звучали, были написаны в 40-х, 50-х годах. Очень люблю творчество Рашида Бейбутова. Вот, и это произведение мне очень нравится. И я думаю, всем все тоже любят. Да, и, да, вот поколение ваше, я думаю, им будет приятно услышать эти строки. Воды Арыка бегут, как живые, переливая, журча и звеня. Возле Арыка я помню впервые глянули эти глаза на меня. В небе блещут звезды золотые, ярче звезд очей твоих краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Вот такая прекрасная песня. Вы еще как-то напоминаете, что вы еще на казахском пели? Да, конечно, мы работаем в оперном театре. Я работаю в Казахстане обязательно, мы поем казахские оперы. И тем более у нас, вот я хочу, наверное, пару строк спою произведения великого композитора казахского Абая Кунанбаева. Тем более наш театр носит имя этого великого человека. И я думаю, эти строки очень-очень всем известны, не только в Казахстане, а во всем мире. Это одно из величайших произведений. Песня называется «Көзің қараса». Көзімнің қараса, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтың шарасы, бітпейді іштегі ғашықтың шарасы. Вот такие маленький отрывочек из этого произведения. Схожесть их голосов позволила Осману иметь второе сценическое имя Магомаев. Осман благородный, артистичный, харизматичный певец.
Осман Татамиров, лауреат фонда первого президента Казахстана. Он любимец любой публики, и взрослых ценителей оперы, и молодых людей с тонким музыкальным вкусом. Вернемся к вашей семье. Я, насколько поняла, у вас интернациональность. Да, у меня мама русская, отец турок, ахска. У вас 5 братьев, скажите? Да, нас 5 братьев в семье. А чем они занимаются? Они, работают кроме... Нет, абсолютно. И в моей семье родители тоже не музыкальные. Я не знаю, каким образом. Мама говорила, что просто любила петь, когда еще до того, как я родился. Вот Вы так слышали, вот. наверное, маму? Да, но я, если честно, может быть, услышал, если и слышал, то, наверное, в утробе матери. Да. Я не знаю, вот так вот, чтобы кто-то пел прямо явно, вот у нас такого не было никогда. Как-то оно само родилось. Наверное, видимо, когда был в утробе матери, мать пела, наверное, и как-то оно передалось. Как-то вот так вот. А братья мои, они все занимаются абсолютно не связанными с музыкой делами. Кто бизнес, кто чем, вот так вот. А вот, может быть, некорректный вопрос, конечно, но все-таки мама русская, а детей воспитывает мама. Нет. У вас на русском языке есть, о чем поете Нет, вы? в семье, в принципе, мои братья все говорят на моем языке. Я вот плохо говорю, потому что на турецком. Все воспитывали, может быть, мне кажется, нас воспитывали у нас так по-советски, вот так вот, в таком советском духе. Да, и мы жили в городе. У нас, я считаю, хорошо, у нас была очень такая интернациональная компания во дворе, очень много ребят разных национальностей было, и мы все очень жили дружно, и у меня до сих пор друзья, вот все друзья разных национальностей. У вас в семье дети свои есть? У меня? Да. Да, есть. Сколько? 3. Они по стопам отца идут или как? Пока они просто дети. Мы пока детей? 3 детей. Девочки, мальчики, у вас как? Дочь, сын, дочь. Когда вы поете, они внимательно слушают или просто Нет. так? Это отец поет? Нет, они слушают, и они сами тоже со мной поют. Я им под гитару играю, они поют. Мы иногда так. Семейный ансамбль? Да, нет, ансамбль это будет высоко сказано. Это просто так вот, мы балуемся дома, и они так иногда поют, я им подыгрываю. Но я пока детей, мы пока, не втягиваем, не заставляем что-то делать. Они пока, они выберут, придут. Если это есть в душе, внутри, это прорвется наружу, я думаю, обязательно. Ничего вроде, музыкальность какая-то, там, чувство ритма, чувство интонации, слух, все есть вроде вот так. Но я их пока... Они маленькие, вот дочка у меня старшая в 3 класс пойдет только, сын средний, он в школу только в 1 класс пойдет, а младшая еще совсем маленькая, ей 3 годика всего буквально будет. Кстати, вот, знаете, у нас программа, называется «Мосдружба». Как вы оцениваете вот такие качества, как дружба? Вот, допустим, как люди должны дружить в самом деле? Дружба – это очень важное, очень важное качество, наверное, у людей, и оно должно быть у людей, потому что, я думаю, человеку, если у него нет друзей, это тяжело. Это такая, дружба должна быть бескорыстная, простая, человеческая, от сердца, от души, вот так вот. У меня мои друзья, опять же, повторюсь, все разных национальностей, и мы, даже, хоть мы и не все они мусульмане среди моих друзей, но мы вообще очень дружны и очень друг друга любим и уважаем. И уважаем все традиции, без всякой корысти, и очень любим друг друга. В общем, вот так вот. И я знаю, что мои друзья всегда рядом со мной, даже будучи в других городах далеко, но они здесь, в сердце моем, всегда рядом, и они всегда придут на помощь.
А вот в будущем ваши проекты есть какой-то в связи с вашей деятельностью, с вашим пением, скажем? В будущем, ближайший проект, мечта на меня. У меня мечта вообще относительно всей планеты, всего мира, чтобы было добро на Земле. Просто чтобы было добро. Чтобы все было по правде и чтобы были только добрые дела на планете. Вот так. Я своим творчеством хочу дарить людям счастье, чтобы люди посредством моего творчества могли иногда всплакнуть, что-нибудь вспомнить доброе, хорошее. Это и наша и есть работа, работа артистов, когда мы выступаем, чтобы люди приходили в театр и смотрели на нас, и чтобы переживали какие-нибудь чувства, какие-то эмоции. По проселочной дороге шел я молча, и была она пуста и длинна. Только грянули гармошки, что есть мочи, и руками развела тишина. Свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Под разливы деревенского оркестра увивался ветерок западной. Был жених серьезным очень, а невеста ослепительно была молодой. И свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Промчались стройки звонко и крылато, и дыхание весны шло от них. И шагал я совершенно неженатый, и жалел о том, что я не жених. Где-то свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широкой этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и Отчаянные женихи Искандер Абжанов, Игорь Благодарный и Олег Татамиров.